Что тут у нас, Валер? Тут у нас идет стук в салон. Что еще? Негодные сайлентблоки, сказали. А? Вот нашли негодный сайлентблок. А, ну где? Негодный сайлентблок. Вот и там он негодный сайлентблок. Тут где-то, да? Где-то там. Верхний или нижний? Погнуті болти повилазили. Наверное, верхний погнутый сайлентблок. Плохой сайлентблок, по-моему. Очень, да. Болт зато хороший. Был заебоковский. И серьга классная. И серьга хорошая. Одна и вторая, да? Да. Нормально. Нормально. Ну меняй сайлентблоки, в общем. Да-да-да, сейчас. Давай, меняй. Да-да-да, сейчас.